Известные произведения и песни военных лет над Дубровкой. Сердцем народных гуляний в микрорайоне стала по сложившейся доброй традиции гимназия номер 5. Не испугало и то, что в культурную программу вмешалась погода, а людей было много, с так называемым «брестским размахом». Праздник микрорайона отметили достойно. Масштабная культурно-развлекательная программа смогла удовлетворить предпочтения каждого, кто пришел. Игры и конкурсы, яркие выступления вокальных ансамблей и хореографических школ, тематические зоны отдыха. Для нашей белорусской государственности это праздник сегодня действительно выстраданный. И именно по воле народа 3 июля стал днем, праздником Дня независимости нашей белорусской государственности. И, конечно, зная, какой ценой досталась независимость для нашего белорусского народа, конечно, хочется пожелать, конечно, в первую очередь мира, здоровья, благополучия всем брестчанам, ну и, конечно, удачи. Героями стали люди, которые внесли личный вклад в развитие района. Педагоги, многодетные семьи. Но в первую очередь этот день ассоциируется с теми, кто сражался за независимость и суверенитет Беларуси. Ветераны. Благодаря им 3 июля праздник в каждом городе, районе и доме. Они не стареют душой, но годы берут свое. Увидеть на мероприятии хоть нескольких проводников Великой Победы с каждым годом становится сложнее. Смотрела парад, у меня были слезы радости и гордости за свою родину, родную Беларусь. Великолепная организация, все. Я очень рада, что я живу в этой стране. Хочется пожелать молодым, чтобы помнили и любили свою страну. Помнили, что такое лихолетие, которое мы пережили, не дай бог никому пережить. Это очень тяжело. Поэтому берегите свою страну, заботьтесь о ней, старайтесь сделать так, чтобы страна была наша еще более красивая, более сильная, более могущественная, и чтобы ни один, ни внутренний, ни внешний враг не напал на нашу страну. Не менее оживленно было и в парке воинов-интернационалистов. Локация хоть и не масштабная, но все же рассчитана на большой поток людей. Топающая в лесном массиве сцена не зря является излюбленным местом для многих жителей Востока. В программе выступления лучших творческих коллективов города задала темп традиционно молодежь. Современные зажигательные номера чередовались с национальным белорусским творчеством. Нравится, почему нет? Погодка, правда, нелетная. Ну, насколько погода мешает хорошему настроению и вот празднику? Ну, я думаю, что никак не мешает. Все воспринимают это как надо. Под дождиком детки танцевали. Вообще праздник замечательный. Дети радуют. Беларусь процветает. Нравится все. Детям нравится. В общем, все очень хорошо. Все прекрасно. Не было в Бресте такого места, где бы не чувствовался настоящий праздник. День независимости был, есть и остается самым главным, объединяющим семейным праздником Беларуси. Праздником гордости за народ.